Кимура. Hours later. Бать, тебе нормально? Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Это ты как? Блять, я это бревно не заметил. Блять, я как газовал. Бля, я думал, ты уже нашинковался. На шампуры. Да я в тормоза, блять. Какое бревно? Вот это, блять. А, ты тормозил? Да. Нихуя себе. Двумя руками и вижу, что нихуя не торможу, я уже просто падать начал. Меня, блядь, мотоцикл к бревну прижало. До свадьбы не заживет. Бля, ну целый. Блядь, болит, конечно. Да. Слушай, его просто тут не было, бля, я такой, я прям разогнался. Я смотрю, думаю, бля, на корнях что ли разложился? Я где-то здесь тормозить начал. Что-то как-то или здесь. И, короче, решил, как в фильмах, на бок так. Блин, ну мне без вариантов было его прыгать на такой скорости. Тут либо, блядь, врезаться, либо как-то... Короче, как получилось, так получилось. Прикольно. Самое прикольное, а что так бревно летел? Ну, зажало между бревном и этим, я так его... развернуло-то как-то. Я на самом... ну, газовал, думаю, о, прохват, сейчас отдохну. И так газовал, смотрю бревно, я его заметил просто очень поздно. Я давай экстренное торможение, и меня как, блядь, кидануло. Мотиком просто придавило. Хорошо хоть кильцы, блядь, не проткнули. Тебе стальная задница, теперь титул. Максим стальная задница. Типа того. Я, наверное, вот его и сломал жопой. Ну, я смотрю, что... Тут я вот лежал. Вот очень похоже, что это он. Зараза. Ладно, цел и хорошо. Тут, блядь, надо круто.
видишь, да? Ну. Я газ держу. Ну. Давай попробуем до машины добраться. Блять, как по короткому. Ну я просто, ну, сейчас заебусь ехать, блять.